Здравствуйте, подписчики моего канала. У нас Volkswagen Jetta 6, установка сигнализации. Вот карту монтажа. Я вам дам ссылочку на второй канал, который открыл. Будут разбираться с сигнализацией, обзор сигнализации, карты монтажей всех автомобилей, всех марок. Вот. Значит, дополняю к той карте монтажа. Значит, чтобы снять подрулевой кожух, а он стоит у нас на защелочках, вот, и мы просто поддеваем его с обоих сторон и приподнимаем кверху. Отворачиваем два самонареза, они у нас с шестигранником, вот с одной стороны и с другой стороны, и один самонарез у нас снизу. Снизу находится здесь. Вот, снимаем. Сейчас снимем, отверну самонарезы и продолжим. Так, самонарезы мы сняли. Для удобства опускаем ручку, чтобы лучше снять. И снимаем. Так, сняли. Руль заклинил. Сейчас расклиним руль. Так, расклинили руль. Вот здесь вот показать. Вот разъем идет на замок зажигания, а сам блок ВСМ находится у нас низом. Так вот, процесс монтажа я не стал записывать. Значит, что могу сказать? Провода на замок тонкие, тут типа вот таких вот тоненькие проводочки, поэтому нужно будет каждый провод, учтите, нужно будет опаивать. Второе, в блоке ВСМ на коншине идут тоже вот все провода тоненькие, особенно коншину необходимо пропаивать провода от сигнализации, так как при плохом контакте может выйти из строя сам блок ВСМ. Вот. Как найти этот блок ВСМ, коншину? Она идет витая пара, отдельно витками не ошибетесь. Вот. А у нас сейчас, в частности, сейчас производим демонтаж обходчика. У нас обходчик что-то начал ерундить. То есть то ключ видит, то не видит. Питание подается, прозвонили, питание подается на антенну или сам блок, или еще. То есть мы поменяем. Стоит у нас, значит, такой вот поставлен шархановский блок. Вот так вот он выглядит. И вот что-то с ним не так. Будем менять его на другой. Это у нас будет Starline BR03. Вот такой вот. Другой. Поменяем на другой. Вот. Да, и при монтаже установки сигнализации необходимо снять клемму аккумулятора. Снять клемму аккумулятора и производить все подключения. После установки клемм на место необходимо будет произвести адаптацию
стеклоподъемников. Значит, у вас стеклоподъемник не будет подниматься и опускаться автоматически. Для этого, чтобы адаптировать его, учтите, необходимо будет включить зажигание, опустить стеклоподъемник вниз до конца, а потом вверх до конца. После этого он будет при нажатии опускаться или подниматься. Вот. А загорится также датчик руля и скользкая дорога. Необходимо будет адаптировать сам руль. Заводится автомобиль, значит, руль поворачивается влево до конца, потом вправо до конца крутите и возвращаете в первоначальное положение, то есть руль ровно. После этого датчики потухнут, руль адаптируется. Вот такие вот нюансы происходят. Все, пока сейчас будем демонтаж сделаем, перецепим на другой. Так, временно поставили другой обходчик, зарядили ключ, это у нас Starline, значит, монтировали, подали питание, здесь вот проверить, поставили антенну, ключа нету, ну, проверяем, нажимаем автозапуск. Все. Дымок идет. Автомобиль работает, все отлично. Проблема у нас была в обходчике. Сейчас мы обратно глушим. Все, сейчас будем все это устанавливать, прятать, зашивать обратно. Итак, поставили новый иммобилайзер, закрутили аккуратно 3 болта, которые разбирали, собрали. Датчик у нас установили сирену, датчик температуры. Вот. Проходили в салон, вот здесь вот место есть, где идет жгут основной, вот этот вот жгут основной, через него проходили.